И вот когда вы расстались, поболели в постели, осознали, как потеряли или вы, или вас. Впрочем, это не важно. Мумий-тролль поет, что все не так уж важно. Ему можно верить. Он ведь из Владивостока. И вот когда в телефоне уже другой год, возможно, даже город, в котором вы ее отпустили и смогли простить, вдруг какой-нибудь из друзей или из социальных сетей вы узнаете, что она вышла замуж. И что скоро станет мамой. И вроде ладно. Вроде душа по ребрам не катается, и в голове свежая вода. Но что-то все-таки прижимает. Колется. И легкие забывают дышать. И вы начинаете вспоминать ту девочку, с которой обошли весь город. Как она чесала вам голову, а вы ей спину. Как дарили ей подсолнухи, она вам свои картины. И нет, вам не больно, не страшно, и вы не маетесь. Это все похоже на свет за час до заката. Теплый, песочного цвета.